Уважаемые учащиеся, сегодня у вас последний игровой день турнира Славянского поселкового совета ко дню защиты детей. Начинаем финальные игры. Одну игру сыграли, еще три игры. Но сейчас уже начнем награждение. Потом в процессе игр, как вы будете играть, будем продолжать на Сейчас слово предоставляю председателю поселков совета Шабатько Василий Значит, Ребята, мы уже традиционно ежегодно проводим такой турнир футбольный детский до международной защиты детей, который отмечается во всем мире 1 июля. Вы уже видели, и да? Андрей Дикань присутствовал в прошлом году на этом турнире. Поэтому мы очень совет, депутаты, поселковые советы, исполком, хотим, чтобы у нас развивался на нашей территории спорт. Особенно и сами я очень люблю футбол. И у нас есть выдающиеся вы знаете, футболисты мирового уровня, которые все знают. И Я думаю, что и из вас, и все, которые здесь есть, тоже будут выдающиеся футболисты. Все начинали с такого возраста, как мы. Поэтому мы очень рады, что вы занимаетесь спортом. И Думаю, что успехи к вам придут. Вы достойно защищаете честь поселка, района, области на различных турнирах по футболу. Я же знаю это, Владимир Николаевич постоянно рассказывает о том, где вы выступаете, какие когда вы выезжаете на них и так далее. Поэтому мы желаем вам всем успехов спортив, спортивных, побед на различных уровнях это, и занимайтесь. Это для вас для здоровья, мы очень надеемся, что вы и в дальнейшем будете спортом заниматься, и приумножать успехи, и прославлять наш поселок. И, значит, мы подготовили там грамоты, вы получите после окончания турнира, и лучшие футболисты турнира, и команды, которые победят. И у нас в поселковом совете есть фракция депутатская партия регионов, есть районный депутат у нас тоже от партии региона Равненко Владимир Викторович. И вот приготовил он с его помощью вам подарок. Я сейчас покажу, там по размерам всем, каждый из вас получит вот такие шорты. Футболки у вас есть, и у каждого теперь у вас будут одинаковые шорты. Вот Владимир Николаевич потом раздаст тренера. На каждого человека есть. Каждый из вас получит. Занимайтесь, пожалуйста, тренируйтесь и играйте в свое удовольствие и прославлять наш поселок спортивными успехами. Ребята, по результатам сегодняшних игр я хочу уже сейчас наградить команду 2002 года за первое место. За первое место капитан, пожалуйста, 2002 года, строим младшего возраста. Итак, пожалуйста, Ваня. И второе место, команда 2003 года энергетики. Капитан, пожалуйста, 2003 года Также лучшие игроки, они оказались и капитаны. Волобой ну, Иван. И Туренинов Роман. Лучшие игроки 2002-2003 -го, годов России. Остальные возрастающие да, еще да. будем играть. Молодец. Также команды, которые здесь уже есть, она присутствует. 2001 года. Возьмите, пожалуйста, ваши подарки. Как футболистам. Футбольные конфеты. 2000 года капитан и 99 года капитан. Остальные команды после своих игр получат свои подарки. Ребята, ну дальше продолжается соревнование, да? И все команды получат свои призы и грамоты. Желаем вам удачи всем. Спасибо. Спасибо. Продолжение следует...